Сегодня я покажу, как убрать скрип на дисковых тормозах. Вот такой вот мерзкий и надоедливый. Для того, чтобы это сделать, нам понадобится плоскогубцы, растворитель, наждачка и шестигранники. Тормоза у меня Shimano MT200, самые базовые, но и практичные. Мы откручиваем калибр тормозной, чтобы потом вытащить наши колодки. После того, как мы открутили, мы должны снять колодки. Для этого нам нужны плоскогубцы, чтобы вот это вот у нас разогнуть. Теперь мы должны вытащить этот момент и достать наши колодки. Я еще сам не знаю, что с ними. Ну вот, собственно, они у нас зазеркалились, в связи с чем у нас появился такой неприятный скрип. Что же теперь нам нужно с ними делать? Нужно на наждачку положить наши колодки и такими движениями начать их шкурить, чтобы пропал вот этот вот металлический блеск. Вот, собственно, что у нас получилось. Это уже лучше. В следующий раз, чтобы не портить наждачную бумагу, стоило бы это протереть растворителем, чтобы убрать эти лишние напыления. Дальше так нужно повторить и со следующим. И после этого перейдем к следующему этапу. После того, как мы зашкурили наши колодки, надо их протереть растворителем. Вот что на них оставалось. После того, как мы протерли наши колодки растворителем, оставляем их сохнуть и переходим к нашему ротору. С ним мы должны сделать следующие действия. Мы должны будем его зашкурить и после чего протереть растворителем. Если на ваши тормоза попадало масло и на диске остаются такие, как на роторе, черные разводы, нужно будет опять же пройтись растворителем. Лишний раз лучше пройтись, чем потом менять себе наждачную бумагу, потому что наждачка мелкая должна быть, а она быстро убивается. На камере не видно, но при освещении, то есть вы поймете, когда он начнет менять цвет после того, как вы его шкурите. Шкурить его нужно и с этой, и с той стороны. Я думаю, это логично. И вот так проходимся по всему диску. Диск я зашкурил, и теперь мы должны его протереть растворителем. Вот такое на нем оставалось. Лепим сюда колодки, после чего устанавливаем их в калипер. После того, как мы наживили калипер тормозной, мы должны его отрегулировать. Смотрим, чтобы был здесь зазор. И, соответственно, затягиваем его. Тормоза я уже установил, отрегулировал. Теперь скрипа такого сильного нету. Если они стали плохо тормозить, их опять же нужно прикатать. То есть нужно регулярно, хорошо передними, какими тормозами, какие мы делали, такими оттормаживаемся. Главное сильно их не перегревать, тогда все будет хорошо. В общем, как-то так, теперь буду делать задние. Задние, в принципе, отличаются от передних только расположением, поэтому здесь то же самое. Всем удачи!